Вот мы разожгли камин, откупорили бутылочку вина. Да, еще какой-то гадость местный. И нам подарили фруктики. Да, нам опять дали фрукты, уже не знаю, куда их девать. В себя. Клевенько. Что ты думаешь о Марокко? Великолепно. Я думаю, Марокко. Нравится? Да. Все нравится. И еда нравится. И хлеб с хлебом нравится. Ну да. Честно говоря, едя сюда, мы думали чуть-чуть, что вдруг будет хуже. Оказалось, обалденное место. Вот этот чувак, этот датчанин, который 200 лет назад выкупили. И это один из членов семьи этой Риады. Посмотри, за окном это романтик.